Этот экипаж ГИБДД уже 2 круга сделал с мигалками, то есть они ездят и точно так же сигналят периодически кряканьем своим, то есть тоже веселятся. Времени 1 ночи, позвонил в полицию в 112, сказали, море заявок у них, полиция работает. Ну вот мы видим, как она работает, то есть ничего не происходит.